Кто в Козак рынок у нас давайте сейчас, потому что арендует определенную землю. И, а строительство кто начал? Еще не начали. А? Еще, еще, еще не начали, начали, мы его остановили в зачатке. А у них... Что? А ну давай это самое. Такое. А у нас на вид Земля у них под аренду рынка. Причем для строительства. Абсолютно верно. 2009 до 2019 то, года. А здесь, сейчас дайте я сначала для эксплуатации это ага. обслуживание mm -hmm. что будет Так, <связывая> давайте, этот самый, запрос на департамент. У нас есть представитель Это я. Давайте. Ну вот мне такая информация у вас, что мы готовили. Ага. А, аренда действительно у них есть, действующая целевое назначение эксплуатации обслуживания комплекса будивель торговельного и административного и благоустройство зеленой зоны на Рабыцкого 40. Там было принято решение о разделе территории, там часть территории была передана в аренду Сотниковой под СТО. Остальная территория осталась там, ну, в этом решении не было изменений э, в рамках целевого значения, то есть оно остается таким, но от, э, года до этого ну, года, после этого решения, в, в расходе у нас департамент еще не зарегистрировался. Еще не зарегистрировал. А да, подел был, да? кого зарегистрировал договор аренды, а, а Товкозак еще до такого года не Ну, Но, но все равно не них целевое назначение да. под, не, не, под, не Нет по, это, да. по, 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 это, не как. Не есть сколько решения этого, там не а ни слова нету а изменении или добавлении слова будивництва, жилового и тому подобное. Вот, а, ну это... А, А по генплану это земли житловой забудовы, чего ну, на интеллектуи. Согласно генплана, действующего на сегодняшний день это коммуналка и зеленая зона. А если мы в перспективе до 2025 -го года, да, будет земля громадской забудовы. Вот так. Но пока на сегодняшний день... Сегодня это коммуналка, 20, -20 коммуналка, да, это коммуналка и, и зеленая зона. А по разработке местобудивной документации по распоряжению ДПТ там подпадает по этой зону под разработку. ДПТ Нет. пока еще под... Нет, по этой теме Не, не разрабатывается, но оно поделено. Просто никто не занимался детальным планом территории. Зона входит в формы и... Не, но она все равно попадает в зону, все равно это под зону детального плана территории разработки ДПТ. Тогда тем более у них места будивных умов мы же никаких нет. А по как они собрались? Информации можно, я по информации, по информации департамента градостроения в 2013 году, вроде как козак обращался по как раз таки по учению Института Умов, но там именно вопрос стоял о реконструкции и строительстве торгового центра, но никак не, не жилых домов. Это немного дальше, и дальше, на сегодняшний день, на сегодняшний день, в общем, как сказать, Зеленых Умов, вы не получены или не могут найти, но как-то я думаю, они просто не то, что они... Департамент не мог даже и выдать. Потому что земельная делянка предназначена для эксплуатации торговельного комплекса. Более того, по генплану 2020, это территория коммуналка и зеленая зона. Выдать низкобудивные умовы без смены генерального плана, то есть без решения совета не должно быть. А решения Киевсовета на эту тему нет. Ну, це тут захват на черевному землі. Просто по даним я зараз намагаюся знайти по архівам цю документацію у 2004 році. Яку о, з приводу забудови, тоді ще подавалася документація на забудову багатоповерхівок на даній території Довольського 40. І на той момент були зроблені всі аналізи, ну, як говорять помічники депутатів, в принципі, що працювали в тих часів. Ви говорите, що не було це було піднято запитання, тому що по... забудове на сегодняшний день хочу там забыть по предварительным планам, скажем так, это будет число на дитины засыпать. Это за технический водойм, это технический водойм, если засыпать хотя бы на 8-10 метров, и поднимется ревень воды полностью на трех станциях метров. И это может А, а, а что значит засыпать? Это оплата. 33 метра глубина. 30, там, Они там... не войдут в то, что хотят построить. Да нет, да, а, да, да, засыпать нельзя. Ради, он не дело. Они собираются сдвинуть линию берега. А кто там застройщик? Первый групп уже реклама висит на Бажана о да. старте продаж. Княгиня Ярослава. Княгиня Ярослава, да. Можно послушать аудиозаписи, как да, они их продают в уже. И просто зараз, ну, я намагаюсь найти, как можно. Давайте, засыпать. вы сейчас напишите, что, что вам нужно. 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 Мы сейчас через, через запрос от комиссии поднимем, если все документация есть по этому, по департаментам. Потому что если вы будете бегать... Ну, вы... мы вчера были в департаменте строительства да. Седонова. Мы сейчас письмо от комиссии. Можно шестиминутный ролик и, посмотреть. И Толя, а, Толя, а, то подойдет департамент, поднимем все документы, которые есть там. Я знаю, что все тогда вырешивалось на уровне Равенской администрации. Тогда был Сташук, и он поднимал это питание, что не можно забудовывать, проводились все технические моменты. И запрос на Плеса, Пусть дадут анализ относительно использования этой территории. Квест это у нас кубер. отвечает за... Да, да. Лебедина для... на балансе у Клеса. У Клеса, да? да? А дальше они тогда там же стоят, поставили мойку. Вот а, мойка в красной зоне стоит. Там СТО указано, а на 100%. самом деле, куда не рать мойку. Нет, он их под мойку. СТО, СТО, мойка. Там достроено... Нет, нет, давайте, давай на Плеса. Обязательно, да. И насколько я знаю, сейчас подали документы в департамент благоустройства на выдачу контрольной карточки плановых карточек и забудовок. И за эти я не написал. Давайте, департамент благоустройства, на это я у клипа уточню. У клипа уточню. Я, а клипа не может они выдавать без дозволения. а? Ну, а? а? Да, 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 а? Нет, нет. клипа отвечает да, за мысль. А он же, ему подчиняется. Давай, на самом деле, что у нас происходит? Значит, у нас строительство начинается именно не с того места, строительство уже почти началось, но мы их чуть-чуть выдернули. Да? То есть это территория рынка, возле проспекта Бажана, уже часть территории расчищена. Вот, да? то людей есть, выгнали. Людей выгнали, то есть на рынок не функционирует. И почти притык к Мойке, то есть притык к проспекту Бажана 20 метров да, от магистральной дороги они планируют уже загнать дом. Что такое 20 метров от проспекта Бажана? И они не помещаются, то есть да, э, это Идет времени. полностью захват территории, не конечно. Конечно. И давайте голос, это самое. Да. И э, кто-то, значит, из э, физических лиц жалобу ой, на здесь на, на милиции здесь, здесь на... Мы, же, есть, да, если... мы вам расскажем, если... что мы подали. Мы собрали а мы доказательства. Да. Мы собрали да. доказательства. Помимо а того, что посягательство на здоровье и жизнь. Отточите, да. здоровье и жизнь это одно. Да. Это отдельно сугубо на незаконные действия с точки зрения захвата территории и начала строительства с нарушением нот. Вот сугубо на это, на это. Нужно, чтобы была жалоба на чинение злочину на Дарницкую официальную да, и зарегистрировать, да, и сказать и тогда мы будем совещание да. в, в этом делать, чтобы оно открыли криминальную справу. Это только описать. Уберите лирику, а конкретику. Конечно, Начните вот с земли. Что земля раз под, под, под это плюс сейчас будут ответы по проплесту? То есть вот это четко даже текст напишите, дадите еще раз прочитаем, посмотрим для того, чтобы запустить э, ну, это, это действие. Угу. У нас здесь есть, мы с землей, да, це комунальная власть, но три призначення семь для будівництва обслуговування будівлю Згідно генерального плана до ринкових территорий. Згідно містобудівного до кадастру міста Києва, це зона обмежених територій ринків, згідно до планування обмежень, наявні, природні та природотехногенні процеси, а саме та, ця ділянка на дві третини є зоною підтоплювальних територій. А, сгиб а на до программы развития зеленой зоны места. Киев. Там идут какие-то там, там, да, там есть высоковольтки. Да, высоковольтки. а внизу под землей. А под землей со стороны Бажана идет э, канализация. Да, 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 конечно. Канализация да, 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 да. или коллектор? Коллектор. коллектор. Э, очень снизу а. порули, да, коллектор, который ну да, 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 растекает да, очень снизу. Да, абсолютно И то же самое. А может, да, вы можете более детальную информацию с, с района дать, о а всех вот технических, чтобы вы вложили в... Района не будет, скорее всего, такой информации. То есть, если что, тогда департамент... Не письмо, а взять информацию, просто что там находится у нас. Обязательно. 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 А, а в озере бьют 9 источников. А как, они собрали собрали, что как они собрали эту информацию. Как что находится на территории? Мы собрали. Да, ну, приблизительно, да. То есть есть, мы не и знаем, и мы уточним еще. Я прошу прощения, я уже прослушал. То есть будет заявление написано, да, правильно, да, о да, нарушении криминального кодекса. Да, да, это, надо это, надо какая это будет инициировано в ходе комиссии? То есть будет... Нет, это нужно, чтобы мы рекомендуем как комиссия, значит, нужно, потому что комиссия, как таковая, не может писать заявление. Это должно быть от физического лица. Нет, от нет. физического лица может быть от нескольких. А с Это у них процессуально, они обязаны открыть криминальное впроваджение. Если есть взаимоотношения с полицией Данинской, то приделайте ноги. Смотрите, мы уже работали, я да, начали работать сразу на переживание. Да, да. то начали... да, да. Просто тогда давайте меняемся, как это будет, чтобы оно не потерялось. Да. Да, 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 не, да. да, мы да. Истируем, мы тогда уже будем конкретно. С вами Потому что, смотрите, а, первое, даже если я вам так скажу, но ну, я думаю, что вы все равно знаете, земельный делянок выделен под торговую часть, ну и малую там торговлю, рынковую часть, если эта организация, она имеет право, если в генплане это Романская забудова, да, начинать строить. Но для того чтобы строить, они должны по-новому подать документы. Клопотание на змину целевого да, призначения. Да, да, да. Вот только такая процедура, а никакая другая не может. И это решение Киев Совета должно быть. Это Никто сессия. не подавал. Это сессия. Все остальное да. это самозахват и нарушение полностью законодательства. Да, это кримина... оно попадает под криминальное еще. Действие. Мы со всех сторон проверили данную информацию. У нас есть видеозаписи заседания. Да, то есть, Мне э... не, нужны, не видим. Мне нужны, чтобы вы написали. Нет. Конечно. отдали в полицию. Конечно со своей стороны мы делаем запросы, получаем. это вы еще вот девушка у нас придет, в пятницу подождите, пятницу вот? уже придут ответы да. по изменению да. целевого призначения. тогда абсолютно. еще все, что вы хотели получить, чтобы мы внесли в протокол, чтобы на основании протокола мы были. потом, когда протокол будет сделан, вы тоже его возьмите, потому что это будет протокольное решение угу. комиссии, которая работает в рамках комиссии города. Вот. И э, ну, с этим нельзя затягивать. На следующей неделе нужно э, проследить, что сделано, На какие документы... Придут. В придут ответы по измене целевого призначения. Ну, очень Без хорошо. Пятницы. Это у вас там придут, и мы тоже со своей стороны mm -hmm. сейчас. Ну, вот, департамент «Земля» четко ответила. Здесь, mm -hmm. здесь э, все понятно. Здесь вот с точки зрения земли все здесь полностью идет, на это можно при, принять ДПТ. А, а ДПТ на сегодняшний день нужно провести громадские слухания, получить все. Это нужно изменить целевое назначение в соответствии с ДПТ земельной отделянки, получить местобудивные умовы, дозвил, проекты, всего остального. В законном порядке это не так, то просто, я вам скажу, реально. Даже я скажу там вот по себе, по многим, там некоторым площадкам. Uh, имея все равно взаимоотношения везде, все равно, если я иду, вот, а я иду законным способом, время уходит много. У меня уже там месяца восемь. Для того, чтобы были документы в порядке. Хорошо, если они завтра начнут ставить заборы, там бурить. Они не пунктами. могут, это уголовно значит. Не, но ну, я... они уже начали делать, мы просто остановили. Значит, останавливание. Если... Они... Есть, но однозначно вам нужно сейчас жалобу срочно с этими фактами в полиции, чтобы возбудили криминальное впроваджение. И криминальном провождении на сегодняшний день любое действие вы вызываете полицию, следственную группу на, на это, то, что да, вы да, да. И копию, копию этого заявления нам сюда. И угу. давайте вас с вами тоже на следующей неделе контакт раз, и давайте смотреть, как мы действуем. я имею в виду, что да. Угу. Вот у нас громадская угу. организация, наша и, и а сейчас пока вот с этим, значит, с департаментом я работ контроля с нашим переговорю, на там четвертое, с ДАБИ. Конечно, я попробую там выяснить, есть ли там какие-то документы, но это достаточно сложно. Но здесь идет просто очередной... У нас есть номер, идет. да, по ДАБИ, который они разместили на рекламном счете, можно его есть номер? На... проверить. Конечно. Да. Ну, там оно все шито крыто. Есть я у тебя? Найду, сейчас я да. да. нет, да, это, да, дайте, и вы дайте, вот которую вы информацию собрали, Дайте да. сюда в протокол максимально. Вот, допустим, есть номер, мы протокол напишем комиссии, mm -hmm. значит, проверить э, запросом на э, номер на это. Mm -hmm. Смысл был, аренда до 2019 -го года, рынок закрывается, типа на реконструкцию, начинается строительство. До 2019 -го mm -hmm. года все в руках. Тогда Подменять Даби есть, да, ну, могу продиктовать. А, а, давайте, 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 давайте. давайте есть серьезный аргумент, да, мы имеем информацию, когда ну, вот чемодан с да, это, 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 да. это серьезный аргумент у нас сейчас. Ну, чемодан, к сожалению. А, к к сожалению. ставит печать, правильно? Да, и ставит печать, и подпись. миллионов в чемодане есть. Миллион долларов человек. Пошел. За то, чтобы разрешили. Все. Прокуратура, глава, утро, все. Ну, туда по чуть-чуть, туда по чуть-чуть. Не, ну, во всяком случае, не, зачем? У нас сейчас есть вот основания, мы сейчас будем тогда проверять, что как мы поймем. Ну, и помощь, если напрямую работать с, полицией. От них можно получить больше эффективного информации и действий, чем это добиться с многих департаментов. Потому что у них есть реальный механизм. Если с ним плотно работать, он, он действен. Все, Поэтому давайте, подытоживая, прошли все вопросы. Протокол есть, Толя. Значит, протокол mm -hmm. нужно делать. С